В небольшом домике, который находился совсем недалеко от старого леса, приглушенно горел желтоватый свет. В озере напротив плескались рыбы, шумно разбрызгивая хвостами воду. На небольшом мостике, который нависал над водяной гладью, скрючившись над какой-то книгой, сидел пожилой мужчина. Он внимательно вчитывался в строки, ловя последние лучи заходящего солнца. Иногда он поднимал свою сидеющую голову и загадочно улыбался. Потом снова хмурился и смотрел в пожелтевшие страницы так, будто намеревался увидеть там что-то, чего обычный человек никогда бы не увидел. Он напоминал лесовика из сказки, только, пожалуй, чуть аккуратнее и ухоженнее. У него была аккуратная короткая борода с усами и волнистые темные волосы, завязанные в хвост, которые совсем недавно начали покрываться сединой. Сколько ему лет, сложно было сказать. Он не выглядел старым, но и молодым его точно никто бы не назвал. На голове у него была широкая соломенная шляпа, которую он по привычке носил даже в пасмурные дни. А на ногах не было ботинок. Да и зачем, если он лениво бултыхал ими воду? Если бы кто посмотрел на него со стороны, не поверил, что это все всерьез. Неужели кому-то и впрямь может так сильно нравиться одиночество, что он забрался в самую глушь? Но ему нравилось, и нравилось уже очень давно. Он жил здесь еще с тех времен, когда был молодым и поджарым юнцом, за которым выстраивались в очередь невесты. У него было все: и любящая семья, и большой дом, и даже образование ему дали отличное. Но все это казалось не тем, ненужным. И вот теперь, когда он уже не первый десяток лет жил совсем один, он понял, как все-таки истосковался по общению. Но в его чащобы не то что человек, волк редко когда мог забрести. Про это место люди складывали легенды и небылицы. А сам мужчина выступал в них не кем-нибудь, а лесным духом, который заманивает к себе жертв под видом милого старичка, от которого потом никто не возвращается. Лишь один человек знал, что это не так, и все пытался объяснить людям в соседней деревне, как они неправы. Но и его никто не слушал, лишь сочли сумасшедшим. Это была милая девушка с волшебным цветочным именем Роза. Она была удивительно доброй и такой же волшебной, как и этот мужчина. Она забрела в лес еще совсем ребенком и заблудилась, а он ей помог найти дорогу домой. Так они и познакомились, Роза и добрый дядя-лесовик, который очень полюбил маленькую девочку. Она частенько после приходила к нему в гости, приносила разные плюшки и таскала газеты, которые он почти никогда не читал. Так шли годы. И вот девочка выросла, стала уже совсем взрослой, красавицей, и все реже навещала своего старого друга. И мужчина все чаще стал ловить себя на мысли, что скучает по ней, ее звонкому смеху и искренней красивой улыбке. Он скучал по ее историям и рассказам, по ее детской наивности и вере в чудеса. Иногда ему думалось, что она совсем про него забыла, но стоило ему так подумать, как она тут же появлялась у него на пороге и широко улыбалась, протягивая ему очередную корзинку со вкусностями. И он всегда знал, что рано или поздно она придет. И хоть это случалось все реже, он все равно продолжал каждый день ждать, сидя на помосте и читая книги, которые она всегда ему приносила. Но вот прошел уже почти год, а чудная волшебная девочка так и не появилась. Он уже начал переживать, а не случилось ли чего, пока в один прекрасный день не решил, что она уже достаточно выросла и стала взрослой, а все эти чудеса остались в прошлом. Вот так он постепенно пытался вытравить из своего разбитого сердца юную принцессу, который прикипел как к родной дочери. Он нахмурился, снова задумавшись о чем-то своем, и отложил книгу. На улице уже совсем стемнело, и ему приходилось все больше щуриться, чтобы разглядеть буквы в темноте. Он нехотя поднялся и, кивнув рыбам, вернулся в дом. Посмотрел на свой старый фонарь, в котором горела толстая свеча,
и тяжело вздохнул. Кому теперь он будет рассказывать о жизни в лесу и делиться своими бесценными знаниями травника? Он скривился и потушил свечу. В его голове снова зазвенел голосок Розы. На душе стало невыносимо горько и грустно. Но разве мог он что-то сделать? Вряд ли. Он еще долго лежал на кровати, бездумно глядя в потолок. И в конце концов уснул. Ему никогда ничего не снилось, а потому ночи были скучными и одинаковыми. Проснулся он от того, что кто-то стучал в его деревянную дверь. Мужчина от неожиданности тут же подскочил и в изумлении уставился в окно. Там была такая непроглядная темень, что даже будь он котом, все равно не рассмотрел бы того, кто осмелился нарушить его ночной покой. Таких смельчаков на его пути еще не встречалось. Даже самые сумасшедшие обходили стороной болотные тропы, которые вели к его домику. Лишь одна девочка знала секретный путь, который безопасно доводил путника до самого крыльца. Мужчина тихо подошел к двери и прислушался. Снова послышался стук, на этот раз очень слабый и сопровождаемый жалобным стоном, который тут же затих, и снова стало так тихо, будто никто и не пытался потревожить его покой. Он, недолго думая, дернул дверь на себя и с ужасом обнаружил, как на его крыльце, тяжело дыша и скрючившись в несколько раз, застыла хрупкая женская фигурка. «Роза!» – прошептал он, не веря, что все это происходит наяву. Девушка снова издала жалобный писк, и мужчина поспешил поднять ее на руки, но она только в ужасе отскочила, не давая ему этого сделать. И только сейчас он заметил, как она прячет что-то под своей широкой коричневой накидкой. «Елизар, помоги!» Это все, что она успела сказать, прежде чем провалиться в глубокий непробудный сон. Мужчина растерянно стоял над кроватью, где Роза в последний раз, ослабевшей ладонью, гладила маленькую макушку сына. Он не понимал, что должен сделать и как правильно поступить. Но, кажется, прекрасно все понял, и когда девичьи руки совсем ослабли и безвольно опустились на кровать, он, наконец, понял, что должен сделать. Шли годы. Мальчик рос и задавал все больше вопросов. Елизар нехотя отвечал на все его «почему» и всячески старался избегать вопросов про его покойную мать. Он хорошо помнил тот злосчастный вечер, когда измученная девушка буквально приползла к нему на порог и вручила сверток с маленьким сыном. Мальчику тогда было всего каких-то пару месяцев, и все, что мог мужчина, это просто вспомнить все, чему его когда-то учили, чтобы научить тому же и мальчика. Так волей-неволей ему приходилось выбираться в деревню, потому что маленькому ребенку требовался совершенно другой уход, нежели взрослому мужчине, который неплохо жил в лесной глуши. Сначала он хотел отнести мальчика в деревню, отыскать его родных, кого бы то ни было, бабушек, дедушек, отца или каких-то теток, пока не нашел у Розы огромное письмо, которое все объясняло. Он внимательно прочитал его несколько раз, прежде чем окончательно решить оставить мальчика себе. С каждым днем он все больше привыкал к маленькому человеку, который жил в его доме, ел с ним его еду и постоянно требовал внимания. Этот мальчик был точно таким же, как и его мать, такие же прекрасные голубые глаза и невероятно заразительный звонкий смех, который затрагивал струны души даже такого черствого человека, как Елизар. Он нехотя осознавал, что привязан к мальчику, пусть ему этого очень и не хотелось. Он не пытался пробудить в нем сыновьи чувства. Наоборот, очень хотел, чтобы мальчишка как можно быстрее понял, что ему здесь не место, как, впрочем, и всем остальным незваным гостям. С тех пор прошло уже 8 лет, и юный Дарий никак не мог взять себе в толк, что взрослый дядя Елизар совсем не добренький волшебник, как он мог подумать. «Дарий, слезь немедленно», — пробасил мужчина, пытаясь вразумить мальчишку, который, звонко смеясь, забрался на старый огромный дуб,
который опасно скрипел при каждом дуновении ветра. Он был настолько старым, что Елизар всерьез переживал за сохранность своего дома, если дуб вдруг надумает упасть. «Я нашел белку!» — радостно закричал сверху мальчик, пальцем указывая мужчине куда-то на ветку. «Здесь не водятся белки, маленький проказник. Слезай сейчас же, кому говорю». Но мальчик и не думал слушаться. Он был почти неуправляемым, хотя и безумно любил своего негласного опекуна. У них точно была какая-то связь, известная только им двоим, и объяснял Елизар это тем, что, будучи мальчишкой, и сам был таким же. Но Дарию решил этого не говорить, чтобы не разжечь в нем еще больше любопытства и вопросов. А еще, помимо всех явных недостатков мальчишки, Елизар заметил кое-что странное. За столько лет рядом с мальчиком он ни на минуту не постарел. Может, все дело было лишь в том, что он давно был не молодым, а в старости люди, как известно, стареют не так заметно. Но все же это навеивало на определенные раздумья и размышления. Гадать можно было сколько угодно, но тот факт, что Дарий совершенно не хотел его слушаться, ужасно раздражал. «Я отправлю тебя в лес и там оставлю», — пригрозил Елизар, и со вздохом посмотрел, как мальчик забрался почти на самую верхушку дерева. «Тебе это даром не пройдет, уж поверь». Махнув рукой, он вернулся обратно в дом и с досадой обнаружил, что каша на старой газовой плите, которая работала от баллона с газом, почти полностью выкипела. «Будет есть вчерашнюю рыбу», — пробормотал мужчина и сел за очередную книгу. Дарий в школе не учился. Елизар учил его всему, что знал сам, но понимал, что рано или поздно этот день настанет. В какой-то период он даже подумывал переехать в деревню, но все никак не мог смириться с мыслью, что придется снова общаться с людьми, казаться хорошим, а самое ужасное — оставить свой замечательный домик в лесу. Вечером, когда мужчина уже с десяток раз объяснил мальчику, почему плохо лазить по деревьям и не слушаться старших, они сидели на помосте и смотрели на водную гладь. Точнее, Дарий смотрел, в надежде, что сможет выловить хоть какого-то малька на свою самодельную удочку, а Елизар читал какую-то газету, которую собирался сжечь. «А почему рыба такая глупая?» — внезапно спросил Дарий, и мужчина поднял на него свой удивленный взгляд. «Очень даже умная, раз ты уже целый час не можешь поймать даже самую глупую», — съязвил он. «Но ты ведь ловишь?» «Да и я не об этом», — отмахнулся мальчик. «Ты видел, какой у нее рот? А эти лупастые глаза?» «Какие глаза?» — сдерживая смех, переспросил Елизар. «Лупастые, ну как два шара таких выпуклых. Она же так глупо выглядит», — размышлял он. «Дарий, некоторые люди выглядят очень умными, но на деле гораздо тупее этой рыбины». Мальчик на секунду задумался, и Елизар почувствовал некое облегчение. Но всего на те пару минут, в течение которых в голове ребенка зарождались новые вопросы. «А почему я не хожу в школу?» — внезапно спросил он. «Потому что там есть глупые рыбы-люди?» И Елизар снова усмехнулся. У мальчишки была чудная фантазия, благодаря которой он всегда удивлял уже, казалось бы, ко всему привыкшего мужчину. «И это тоже», — ответил он. «Тоже?» — не понял Дарий. «А есть еще какие-то причины?» «Есть, и очень много», — согласился Елизар и снова уткнулся в книгу. «Так почему?» — не унимался ребенок. «Дарий, ты распугаешь всю рыбу своими «почему». Может, она потому и ловиться не хочет, потому что один мальчик очень настырный и кого угодно достанет своими вопросами, даже немую рыбу». «А почему рыба немая?» Елизар только умоляюще возвел глаза к небу, молясь всем известным ему высшим силам, чтобы как можно быстрее наступила ночь, и он смог хотя бы пару часов побыть в абсолютной тишине. «Потому что ты ее достал», — проговорил он и решил, что на сегодня с него хватит вопросов и общения с надоедливым маленьким человечком.
Каждый вечер, укладывая мальчика спать, он все пытался вспомнить, где же так нагрешил, что ему достался такой неспокойный ребенок. Елизар, в принципе, никогда не думал о себе как об отце. У него не было желания хоть когда-нибудь стать родителем, хотя бы потому, что в его семье детей было слишком много. Неудивительно, что спустя 20 лет он решил сбежать из отчего дома-дурдома. Старший брат и сестра, да и еще 5 младших, имена которых он теперь даже и не вспомнил бы, даже если бы сильно захотел. Он не сомневался, что родители осмелятся еще на парочку ребятишек, если здоровье позволит, потому и ушел. Устал быть нянькой для всех. И хотя родители никогда не настаивали и не заставляли, все равно чувствовал себя так, словно обязан следить за всеми детьми, которые были в доме. Отец не осуждал его за то, что парень поспешил покинуть дом сразу же, как появилась такая возможность. Наоборот, поддержал и, наверное, даже немного завидовал, ведь у него самого такой возможности не было и никогда бы не появилась, разве только сбежать от всей этой оравы на тот свет. Но любимая жена ему бы этого никогда не простила. Прошло уже почти 20 лет с тех пор, как он полностью перестал с ними общаться. Елизар знал, что родителям, скорее всего, не до непутевого сына, который решил стать изгоем. Они думали о внуках, о продолжении рода и наследниках, ведь передавать было что, и много. Елизар же на наследство никогда не претендовал и даже не стремился. Ему хорошо было одному, и он даже иногда этим гордился. И вот теперь в его жизни появился этот мальчик, которому лично он мог передать по наследству только скудный характер и старый, поросший мхом домик без света и воды. «Ну скажи, пожалуйста», — взмолился Дарий, привязывая край лески к бревну, которое выступало над водой. «Ты же все-все знаешь». «Вот вредный мальчишка», — думал Елизар, а сам мысленно расплывался в улыбке. «Знает, куда надо надавить». Когда мальчик говорил, что он знает все-все, мужчина тут же смягчался и готов был рассказывать ему о строении мира хоть вечность. А все потому, что именно после этих слов Дарий начинал по-настоящему его слушать, как когда-то с замиранием слушала и его мама. И он стал рассказывать, говорил и говорил, даже если где-то и ошибался, это было неважно, потому что мальчик слушал и внимал каждому его слову. А это было бесценно. «Ой!» — Елизар нахмурился, не понимая, почему его перебили, но увидел, как Дарий, с округлившимися от удивления глазами, смотрит, как дергается леска. «Ну и что ты смотришь? Клюет ведь?» Дарий кинулся к леске и потянул ее на себя. «Осторожно смотри и не спеши». Но мальчику и не нужно было инструкций. Он прекрасно знал, как это делается, потому что уже 100 раз видел, как Елизар проделывает то же самое. «Она большая?» — воскликнул он, когда почувствовал, как рыба с силой вырывается. Благо леска была прочно примотана к помосту, иначе Дарий уже давным-давно полетел бы в воду. Елизар кинулся ему помогать и сам с удивлением почувствовал, как что-то очень большое трепыхается под водой. «Ты какой крючок взял?» — покосился он на мальчика. «Самый большой, какой нашел», — гордо заявил Дарий, стоя теперь уже в сторонке и с восторгом наблюдая, как мужчина борется с рыбиной. «И как ты умудрился?» Провозившись еще минут 10, Елизар наконец вытащил огромную рыбину размером с Дария. «Вот это акула!» — восторженно выдохнул мальчик. «Это всего лишь сом, очень большой сом». Дарий прыгал вокруг него и смотрел на Елизара с восторгом. «Круто, надо его отпустить», — внезапно проговорил мальчик, и Елизар едва не подавился воздухом. «Ты в своем уме? Как это так, отпустить? А нам что кушать?» «Ну ты же ловишь каждый день всякую мелочь, а это большой такой. Куда нам столько? Да и это, наверное, какой-то рыбий король. А что, если все другие рыбы спохватятся и на нас нападут? Мы же тогда не сможем жить здесь», — с досадой проговорил Дарий.
Елизар смотрел на него, как на умалишенного. Неужели мальчишка и впрямь готов отпустить, считай, свой улов? «Дарий, не неси ерунды, это же просто рыба». «Но это не просто рыба. Посмотри, у него даже усы есть, а еще глаза умные. Он точно какой-то главный в озере». Мальчик смотрел на него таким умоляющим взглядом, что Елизар просто не смог перед ним устоять. Он покачал головой и внимательно посмотрел на Сома. Тот и впрямь выглядел очень внушительно. Да и взгляд у него был, на удивление, не такой, как у других рыб. Какой-то и впрямь слишком умный и доверчивый. Он словно умолял отпустить его на волю. «Ладно», — согласился мужчина. «Но учти, если после дарованной свободы он не выполнит 3 моих желания, я лично нырну за ним в озеро». Дарий рассмеялся, а Елизар нехотя столкнул Сома с помоста в воду. «А что бы ты загадал?» — поинтересовался мальчик, глядя, как Сом ударил по воде своим большим хвостом и скрылся. «Чтобы ты побыстрее вырос», — с сарказмом проговорил Елизар, уже зная, какой вопрос последует дальше. «Почему?» «Потому что взрослые не такие надоедливые». «Но я не надоедливый, а любопытный, ты сам говорил», — нахмурился Дарий, и Елизар потрепал его по каштановым волосам. «Конечно, любопытный, но иногда твое любопытство переходит все границы», и, подхватив мальчишку под руку, направился с ним в дом. Уже засыпая, Дарий что-то сонно пробормотал, сворачиваясь калачиком под одеялом. «А знаешь, что бы я загадал?» — зевая спросил он. «Чтобы я перестал быть таким занудным?» — усмехнулся Елизар. «Ты не занудный, а просто взрослый», — отмахнулся Дарий. «Все взрослые слишком холодные, даже самые добрые. Вы не видите волшебства и сказки. А оно...» — снова зевок. «Есть, я это точно знаю». Елизар смотрел на засыпающего мальчика и не верил своим ушам. Неужели это говорит 8-летний ребенок? Если это чудо-рыба решила выполнить его шуточное желание, то мужчина уже готов был жалеть о своих опрометчивых словах. На самом деле ему очень не хотелось, чтобы мальчик рос и становился таким же чёрствым взрослым. «Так что бы ты загадал?» Елизар поспешно растормошил Дария, пока тот не заснул. «Я бы...» — мальчик сонно уткнулся в подушку. «Я бы хотел увидеть маму. А еще, чтобы у меня были друзья настоящие. И собаку». И он почти тут же уснул. Елизар еще долго сидел возле его небольшой кроватки и размышлял. У мальчика были такие приземленные, простые детские желания. Желания, которым он, такой большой взрослый, всегда удивлялся. Ведь как можно хотеть иметь много друзей? Он не знал, наверное, потому что у него самого их никогда не было. Были братья, сестры, но настоящего друга, который бы всегда поддержал и был рядом, нет. И он решил, что раз Сом не волшебный, то он сам станет своего рода волшебником и осуществит хотя бы одну мечту мальчика, а может даже 2. Дарий нервно теребил свою рубашку и смотрел в старое потертое зеркало. Он никогда раньше не понимал, почему взрослые волнуются или нервничают, пока сам не столкнулся с подобным. Сегодня он впервые пойдет в школу и сможет познакомиться с другими детьми. Он искренне верил, что все это благодаря Сому, который решил исполнить его желание, но сделал вид, что не верит в такое волшебство, и бросался на шею своему опекуну, который предложил все-таки попробовать жить в деревне. «Я и так слишком долго прятал его от людей. Больше так продолжаться не может. Прости», — тихо говорил Елизар, стоя над небольшой могилкой под холмом, где была похоронена Роза. Прежде чем он решился на такой непростой для него шаг, мужчина еще не один раз перечитывал письмо, которое девушка оставила ему 8 лет назад. Он не знал, правильно поступает или нет, нарушая ее просьбу, но чувствовал, что так явно будет лучше. В конце концов, он не будет жить вечно, да и мальчик становился старше, его вопросы становились все сложнее, и Елизар понимал,
что наступит день, когда его знаний не хватит на то, чтобы ответить что-то вразумительное. И вот теперь он, мужчина, со стороны наблюдал, как мальчик волнуется перед своей первой встречей с незнакомыми людьми. Нет, они не были дикарями, и, конечно же, Дарий видел людей раньше и даже играл с некоторыми детьми, пока Елизар ходил по местному рынку и покупал продукты. Их всегда принимали за каких-то проезжих или просто жителей соседнего поселка. Лишних вопросов никто не задавал. Наверное, потому что всем было абсолютно все равно. До тех пор, пока Елизар не прикупил здесь дом на свои единственные сбережения, которые хранил именно для такого случая. Мужчиной и племянником, так они решили именоваться среди людей, чтобы не было вопросов, сразу же заинтересовались местные жители. Первой к ним пришла знакомиться соседка средних лет, которая проявила очень много любопытства и вопросов задавала, кажется, больше, чем Дарий за все свои 8 лет. После ее настырности у Елизара разболелась голова, и он без всяких объяснений и очень невежливо, как показалось соседке, выставил ее за дверь. Та возмущенно смотрела на мужчину, но все-таки, гордо подняв подбородок, удалилась по направлению к своему дому. Через день к ним зашла еще одна соседка, на этот раз очень приятная пожилая женщина, которая принесла им корзинку пирожков, потрепала Дария по его волнистой шевелюре и, заверив Елизара в том, что он в любое время может обратиться за помощью, ушла. Елизар чувствовал, как ему неуютно среди этих людей и сплетен, которые поползли почти сразу, как они с Дарием заехали в старый дом. Вторая соседка также предупредила, что дом этот в деревне считался не самым благополучным, мол, здесь происходили когда-то очень страшные вещи, а значит, нужно быть осторожными. Но Елизар не верил во всю эту чушь, поэтому абсолютно спокойно продолжил обустраивать их с Дарием дом. «Не переживай, ты всем понравишься», — подмигнул мальчику Елизар и помог поправить ему ворот рубашки. «Ты так думаешь?» — с беспокойством в голосе спросил мальчик. «Ну, конечно, ты ведь очень обаятельный», — усмехнулся мужчина и вручил ему потрепанный портфель. «Походишь пока с этим, потом купим тебе новый». «Купим?» — удивился Дарий. «Но ты же не работаешь, где ты деньги возьмешь?» «А вот это уже не твои заботы. Давай вперед, у меня еще есть свои дела, так что не задерживайся». Дарий скривился, показал мужчине язык и вышел из дома. Елизар наблюдал в окно, как мальчик выходит за калитку и, понуро опустив голову, идет по пыльной дороге. Что ж, он привыкнет, и все станет на свои места. Все-таки неправильно было отгородить мальчика от людей навсегда. Он вырос бы дикарем и вряд ли смог бы нормально общаться с нормальными детьми. Как только Дарий скрылся из виду, мужчина выдохнул и потянул мешок из коридора на чердак. Он планировал продолжить свою деятельность с травами, но теперь еще и попытаться на этом подзаработать. А помочь ему в этом могла, конечно же, Аннушка, которая так старательно распускала сплетни. Он позвал соседку на чай, заверив ее, что ничего дурного не имел в виду, когда выставлял ее в дождливую погоду на улицу. А ведь она, кажется, здорово обиделась, потому что целую неделю от нее не было ни слуху, ни духу. «Мы просто очень устали тогда. Сами понимаете, переезд – дело нелегкое. Да и что там говорить, с ребенком это становится еще тяжелее», – говорил Елизар, разливая по кружкам свой травяной чай. «Я не в обиде», – слукавила женщина, благодарно принимая из его рук чашку. «Просто вы так показались мне слегка грубым. Знаете, в этом доме хорошие люди никогда не жили. То бандиты какие-то, то неблагополучные. Сами понимаете. Обходить ваш дом стороной – это уже традиция. Так что это вы зла не держите». Елизар усмехнулся. Такого лицемерия и лести он не видел и не слышал уже очень давно. Поэтому с удивлением обнаружил, что его это уже не раздражает, как раньше, а наоборот, даже забавляет.
Когда соседка пила чай, их беседа протекала очень плавно. Она почти ему не надоедала, пока она, наконец, не задала самый главный вопрос, ради которого он ее сюда и позвал. «Что за чудный чай?» «О, это мой фирменный, травяной. Я ведь целитель своего рода. Травник с медицинским образованием». «О, Боже!» — воскликнула Анна, и Елизар чуть на стуле не подскочил от неожиданности. «Так вы врач? Какое чудесное совпадение!» «Совпадение?» — не понял Елизар. «Ну, конечно. У нас ведь недавно умер Иван Степанович. Работал тут врачом, наверное, лет 100. Она приторно засмеялась. «Славный был мужчина, но старый до ужаса. Песок из него уже сыпался. Не мудрено, что ушел тихо во сне. От старости. И на работе ведь умер. Ну что я все о нем, да о нем», — спохватилась она. «Нам ведь врач теперь нужен, понимаете?» «Да, но мой диплом. Понимаете ли, я уже много лет ничего не делал, кроме травяных сборов. Так что вряд ли кто-то согласится на такого врача, как я». «Согласятся, даже не сомневайтесь», — уверяла соседка. «Просто прелесть. Как чудно, что я к вам зашла». И Елизар подумал, что все далеко не так плохо, как он мог подумать. Вот и работа подвернулась. Да и у Дария все хорошо должно сложиться в школе. Может, это его шанс начать новую жизнь? И если так, он был не против. С тех пор, как Елизар с Дарием перебрались в деревню, прошло уже 3 года. Они жили здесь очень даже неплохо, пользовались большим уважением и любовью среди соседей. А все дело было в том, что Елизар все-таки согласился побыть врачом. И хотя его заверили, что это временно, лишь на тот период, пока не найдут нового так и не нашли. Дарий быстро освоился и нашел себе друзей, чему Елизар был рад только первое время, потому что чем быстрее летело время, тем больше рос Дарий и тем непослушнее он становился. Соседка Аннушка не оставляла попыток составить мужчине компанию не только в ежевечернем распитии чая, но и, видимо, по жизни, к чему Елизар явно был не готов, да и вряд ли когда-нибудь согласился бы. Он никогда не забывал о письме Розы, в котором было четко обозначено, что он должен сделать для мальчика, чтобы у того все сложилось, но учитывая, что он уже нарушил ее самое главное желание, сложно было поверить, что однажды из Дария вырастет тот, кто должен. Время шло, ничего не менялось. Дарий по-прежнему хулиганил, сбегал из дома, делал все, что и положено непослушным детям, а Елизар продолжал закрывать на это все глаза, свято веря, что мальчик здесь в безопасности. И так бы они, наверное, смогли прожить очень долго, если бы в один замечательный теплый весенний вечер к ним не пришел мужчина, одетый слишком неподобающе для этого места. На нем был дорогой костюм, сам он стоял по стойке смирно и явно хотел произвести впечатление. Так подумал Елизар сначала, пока не понял, что этот мужчина действительно очень воспитан и наверняка знает, как выглядит вилка для рыбы. «Могу я увидеть Дария?» — поинтересовался он, перед этим слегка поклонившись в знак приветствия. «Простите мне мое любопытство», — в такой же жеманной форме произнес Елизар. «Вы кто?» «Если вам будет угодно, посыльный», — слегка улыбнулся мужчина. И Елизар непонимающе сдвинул брови. «Кого посылаете?» «Пошлю вас, если продолжите издеваться», — натянуто усмехнулся мужчина и бесцеремонно прошел в дом. «Послушайте, посыльный, гонец или как вас там?» — грубо произнес Елизар, закрывая перед его носом дверь в комнату. «Если вы сейчас же не объяснитесь, я буду вынужден вышвырнуть вас за дверь». «Не уверен, что это хорошая идея. Не в вашем положении, Николай Алексеевич». «Что?» — мужчина в полном непонимании посмотрел на посыльного. «Я знаю все о вас, уважаемый, и если вы не скажете, где Дарий, ничего хорошего из этого не выйдет». «Откуда вы, черт возьми, знаете мое настоящее имя?» — не унимался Елизар, глядя на мужчину. Ему явно не нравилось, что какой-то незнакомец ведет себя так нагло в его собственном доме.
Ваш отец был весьма продуманным человеком, поэтому оставил мне некоторые рекомендации насчет вас. Он еще при жизни уверял меня, что вы ужасный упрямец». Елизар, словно рыба, открывал и закрывал рот, хватая воздух. Кажется, только что его впервые в жизни уложили на лопатки. Да еще и так больно, что встать оказалось не такой простой задачей. «Кто вы такой?» Он схватил мужчину за лацканы его вылизанного пиджака и выдохнул ему прямо в лицо. «Я хочу знать». «Будьте осторожней со своими желаниями», — усмехнулся мужчина и осторожно отнял руки Елизара от себя. Его взгляд был устремлен на стол, на котором беспечно было разложено письмо Розы. «Интересно». Елизар молча смотрел, как этот загадочный мужчина подошел к столу и бесцеремонно взял письмо. «Так вот, значит, как она решила», — протянул он задумчиво. А девочка оказалась не такой простой. Разве что не учла одной интересной детали. Елизар готов был волосы на себе рвать, лишь бы понять, что тут происходит. «Вам, наверное, интересно будет узнать, что вы являетесь родным дядей для Дария». «Вижу, что интересно. Жаль, только милая Роза этого не знала». Елизар не сразу понял, о чем речь, а потом, наконец, смог сложить в своей голове картину происходящего. Когда Роза пришла к нему 11 лет назад, держа в дрожащих руках младенца, он точно понял, что в ее взгляде читался неописуемый страх. Она словно убегала от кого-то. И когда Елизар ее хоронил, он не нашел на теле ни единого следа насилия. Это его и удивило. Он очень долго думал, что же это могло быть. Иногда задумывался о какой-то болезни, вирусе, пока не пришел к единственному логическому решению. Ее просто-напросто отравили. И сделали это так умело, что даже эксперт не сразу бы понял. Еще и это имя — Дарий. Он никогда не придавал этому значения. Мало ли, может, так захотела сама Роза, пока в письме не прочел, что так хотел его отец. Кто, зачем, почему, Елизар не понимал до последнего. Точнее, до сегодняшнего дня. Иметь 8 братьев и сестер, самому отказаться от огромного наследства, он никогда не придавал этому значения и не понимал, почему Роза так сильно хотела спрятать сына. Так сильно, что даже при смерти смогла добраться ночью через болото. «Кто?» — тихо спросил Елизар, скрипя зубами и подходя к мужчине. «Елизавета». У него перехватило дыхание. Его младшая сестра всегда казалась ему самой милой из всех, самой безобидной и доброй девочкой. Неужели она могла пойти на такое? Мужчина посмотрел на растерянного Елизара и кивнул. Никто не ожидал от нее подобного. Она отравила всех до единого. Я прислуживал вашим родителям уже после вашего ухода. 30 лет я был верным и благодарным слугой. Поэтому, когда это произошло, не смог смириться. Я знал, верил, что вы живы, но и представить не мог, что судьба свела вас с юным наследником. Ваш отец очень тщательно следил за тем, чтобы имущество разделилось по-честному, и каждый пошел своей дорогой, не имея огромных богатств. Он всегда считал, что деньги только портят людей, и ничего более. Поэтому и хотел, чтобы наследство получили все, в том числе и внуки. Неужели Лиза и их? Да, всех, кивнул мужчина. Я не знаю, как ей это удалось, но факт остается фактом. Ваша сестра убила всех, кто помешал бы ей стать единственной наследницей. Не учла только, что у ее старшего брата был сын, которого милая Роза успела спасти. Я не верил, что девочка спасет младенца, поэтому уповал на вас. Но в таком случае пришлось бы делить имущество между вами и Елизаветой, что мне не очень нравится, зная ее коварство. Завещание составлено очень хитро, поверьте, я читал, улыбнулся он. Единственным полноправным наследником теперь остается Дарий. Елизар слушал и не верил своим ушам. Неужели его семью настигла та самая лихорадка былых времен, когда люди готовы были пойти на что угодно,
даже братоубийство, лишь бы только обладать достаточной властью. Он задумался. Если Дарий оставался единственным, кто мог полностью присвоить себе все имение отца, значит, он автоматически становился одним из самых богатых людей в стране. Отец никогда этим не кичился, да и его деньги всегда были разделены между старшими детьми и женой, но если посчитать все вместе, суммы выходили просто космические. «Я не уверен, что Дарию это нужно», — покачал головой Елизар. «Он совсем еще ребенок и...» «Новый опекун, к тому же прямой кровный родственник. Послушайте, не хотите впутываться в это сами? Я вас пойму. Но Дарию дайте возможность выбирать самому. Пусть не сейчас, через пару лет, но разве вам не захочется восстановить справедливость и отомстить сестре? Она убила всех ваших родных». «Я не общался с ними 30 лет. О чем речь?» – пожал плечами Елизар. «А теперь даже не уверен в том, что знал их достаточно хорошо». «Послушайте», – мужчина положил ему на плечо свою ладонь. «Я был предан вашей семье, любил вашего отца, вашу мать и ваших братьев и сестер. Они все стали для меня семьей, и там, в этом поместье, я обрел свой дом. И я не готов так просто отдать его в лапы какой-то сумасшедшей. Я просто нуждаюсь в помощи, вашей помощи». Елизар скрипнул зубами, развернулся и, недолго думая, пожал мужчине руку. Он всегда боролся за правду и теперь не откажется от нее так просто. «Хорошо, я согласен».